Так, пришла посылка из Китая, очередная, покупочки. Начинаем осматривать. Это у нас зарядная для машины от прикуривателя. Оно позиционируется как для айфонов. Тут у нас написано на ней. С тормашками. Сделан фокус, вот он. Вот, и 3,1 ампера на 2 USB-шки. Вот, это у нас производитель. Такое название. Ну, проверить его нечем. Мягкенькое. Ну, предназначено для, скорее всего, для иномарок. Потому что оно коротенькое.